Щиро дякую за можливість виступити в цій аудиторії, і я дуже рада, що ми всі будемо зараз сказати знову про коморбідність, тому що я взагалі вважаю, що всі хворі вони в тій чи іншій ступені несуть собі принцип коморбідності, тобто існування розли... диференційних патологій. І ще мені дуже приємно, тому що я вважаю, що на навіть зараз Львів є один із найбільш демократичних таких міст в Україні, тому що я знаю, що один день ви проголосили як день у який всі розмовляли лише російською мовою. Я вас вітаю з тим, що ви настільки демократичні, і дозвольте мені продовжити цю традицію. І я доповідати буду також на російській мові, щоб ще раз підкреслити, що ми всі одна єдина країна. Если говорить о том, что буду сейчас излагать, вот казалось бы, что нового можно сказать в эпидемиологии. Эпидемиология – это те цифры, на которых мы смотрим в различных мозовских отчетах и всегда считаем, что вот они спущены откуда-то у нас с неба. На самом деле это результат работы эпидемиологов, в частности по кардиологии. Это эпидемиологи нашего института, и у которых достаточно длительная такая база наблюдений. Вместе с тем, любое исследование имеет определенные ограничения. Вы видите, эти все исследования по городскому населению сделаны на одном городском районе города Киева. Кроме того, диапазон возрастной ограничивается 64 годами, в то время как средний возраст в Украине всех жителей – это 70 лет. А при сердечно-сосудистых заболеваниях – это 75 лет. Это официальные данные тех же минздравских отчетов. Кроме того, никогда не анализировалась вот эта вот коморбидность, то есть не анализировались кардиометаболические факторы риска, такие как абдоминальное ожирение, сахарный диабет, гиперурекемия, влияние менопаузы и другие характеристики. И вот теперь, если проанализировать, что же мы имеем в официальной документации и что может быть в других районах, потому что поверьте, какой-нибудь тоже городской район Горловки совершенно не напоминает городской район Соломенский в городе Киеве. Там совершенно может быть другая выраженность, другая выраженность факторов риска, нежели в столичном университетском районе. И видите, 1864 года, когда проанализировали, вот на примере гиперхолестеринемии, то получили 43%. Что сделали мы? Мы в, на базе Днепропетровска провели достаточно большое популяционное исследование. Тысяча респондентов, пять различных районов. Причем и спальные районы, и промышленные районы. Исследовалась немножко другая популяция. От 30 до 69 лет. А вот в идеале, этих данных никто не знает, в идеале нужно было бы сделать от 18 до 75. Но посмотрите, медиана наша ближе к идеальному исследованию, чем 40-летняя медиана официальной статистики. И поэтому у нас э, вот эти э, авторы, которые являются, в общем-то, э, руководителями и реализаторами этой программы, вот э, результаты, которые мы получили. Вы видите основные факторы риска в городской популяции. Что мы имеем? Мы имеем практически 70 выраженности четырех факторов риска. Это абдоминального ожирения по европейскому критерию 2012 года, избыточной массы тела плюс ожирение тоже порядка 70% и уровень общего холестерина, холестерина липопротеида в низкой плотности 68-69%. Вторая группа, видите, желтым цветом это абдоминальное ожирение по американскому критерию, это артериальная гипертензия, гиперинсулиномия, инсулинорезистентность, все остальные факторы риска выражены значительно в меньшей степени. И вот теперь давайте вспомним, в официальной статистике порядка 30% населения в популяции, ну, как мы помним, оказывается, до 64 лет имеет артериальную гипертензию. У нас выраженность была больше. Мы взяли более старший порог, то есть э, медиана уже была не 40 лет, а медиана была 50, как в идеальном исследовании получилось, 46%. Кроме того, избыточная масса тела, мы с вами говорим о коморбидности, каждый килограмм прибавки массы тела может подвигнуть на 1 э, миллиметр, тут на столба систолическое давление. Видите, нормальную массу имели только 29 процентов, а 70 процентов и 70 это была сумма избыточной массы тела плюс различных степеней ожирения. Мы анализировали также углеводный обмен. Никогда эпидемиологи наши не обращали внимания на углеводный обмен. Все, кто смотрит эпидемиологические исследования зарубежные, европейские, акцентируют внимание на том, что очень растет абдоминальное ожирение и очень растет распространенность нарушений углеводного обмена. Мы анализировали только тощаковую глюкозу. И вот давайте посмотрим посмотрим, 8% сахарный диабет, 28% нарушенная толерантность к глюкозе и 41% это распространенность инсулинорезистентности определенной по индексу ГОМА. И что это получается? 77 процентов. 77% в возрастной группе от 30 до 69 лет имеют ту или иную степень выраженности нарушения углеводного обмена. Ну, о том, что основной риск определяется по шкале СКОР, вы это знаете. Высокий, очень высокий риск – это больше 10%. Вы знаете, что Европейское общество кардиологов позиционирует также шкалу с учетом липопротеидов высокой плотности и с учетом индекса массы тела. Мы говорили для Украины это очень актуально. И вот давайте посчитаем по нашим данным вот такими итожищем, какая же распространенность групп очень высокого риска. Вот если прибавить ИБС плюс сахарный диабет, это заведомо очень высокий риск, и всех тех, у которых по скор первому варианту без липопротеидов высокой плотности без индекса массы тела, вот мы получим количество 252 СКОР это э, обычная стандартная э, система СКОР плюс липопротеиды высокой плотности. Даже меньше цифра, поскольку липопротеиды высокой плотности, их низкие уровни это не самый распространенный фактор риска в Украине. Если мы используем СКОР-3 э, э, с, с учетом индекса массы тела, вы видите, мы получаем 291 респондент. Если мы посчитали так называемый СКОР-4, то есть любую возможность определения о очень высокого э, риска мы получили 295 респондентов то есть любую возможность то ли за счет липопротеида высокой плотности то ли за счет индекса массы тела то ли по стандартной скорости вот получили что приблизительно треть нашего населения к сожалению имеет распространенность очень высокого сердечно-сосудистого риска. То есть каждый третий наш городской житель в возрастном диапазоне 30-69 лет имеет очень высокий кардиоваскулярный риск. Вот видите, <кười> обочаюсь, прыжки застужены. Вы видите, только скор третий и скор четвертый максимально выявляют, выявляют очень высокий сердечно-сосудистый риск. Вместе с тем, если проанализировать... Какова выраженность, какова выраженность очень высокого риска в зависимости от возрастного ценза, мы видим, что это захватывает лиц трудоспособного возраста. 50-59 лет, 60-69, 40-49 лет в меньшей степени выражен очень высокий риск. Вместе с тем, если говорить о новых аспектах патогенеза, мы с вами уже акцентировались, много ожирения, много э, нарушенной толерантности к глюкозе и инсулинорезистентности. Откуда это происходит? Это происходит, извините, э, опять же, все патогенетически связано. Э, больной с избыточной массой тела, с большой распространенностью ожирения имеет увеличение уровня лептина, э, эндокринная функция э, жировой ткани, так сказывается, и снижен другой адипонектин э, другой адипоцитокин, адипонектин. То есть антиатерогенные и проатерогенные взаимоотношения имеют, в общем-то, не самый благоприятный профиль. Снижается уровень адипонектина, увеличивается проатерогенное влияние лептина. Все это в той или иной степени реализуется в формировании атеросклеротической бляшки. Более того, само соотношение лептина-адипонектин работает не только у лиц с ожирением, не только при избыточной массе тела, но работает даже даже при нормальной массе тела, и вы видите у лиц с однососудистым и многососудистым поражением даже на нормальной массе тела этот индекс играет, то есть он реагирует в зависимости и ассоциировано с количеством пораженных сосудов. Если говорить о сосудах, то, безусловно, каждый раз хочется упомянуть ту работу, которую мы делаем с Институтом сердечно-сосудистой хирургии. И вот пример, пример ангиограммы. Обратите внимание, у больного, казалось бы, поражение только одного сосуда, и вот по данным селективной коронаровентрикулографии, вы видите стеноз только в одном локусе, или такой, Вместе с тем, этот же сосуд, этот же сосуд, это э, Анатолий Викторович Руденко, э, член корреспондент Академии Наук, сфотографировал нам в процессе своей, э, своего оперативного вмешательства. Обратите внимание, этот же сосуд, какое количество поражений, какое количество бляшек у этого э, миокарда, э, погруженного в жировую ткань больной с э, множественными факторами риска, сожирением, сахарным диабетом как правило, видите, множественное поражение, вынуждающее э, провести э, достаточно радикальную реваскуляризацию. Если говорить по э, типу профиля артериального давления, видите, нормальный профиль дипер, то есть с сни ночным снижением, был только в 38% случаев э, при многососудистом поражении. 48% – это было нон дипер И э, 12,5%, почти 13-12,9% – Night Пикер с патологическим увеличением уровня артериального давления, тем более в эти проблемные ранние утренние часы. Вместе с тем, все больные прооперированы, все больные даны им одинаковые рекомендации. И обращаю ваше внимание, так или иначе, не всегда больные податливы нашим рекомендациям. Некоторые из них выполняют полностью. И вот полностью выполняющие это была группа 1. Они был, полностью были привержены. Обратите внимание, у них увеличилось количество дипер. У них уменьшилось количество нон-дипер, у них уменьшилось количество найтпикер. Как же среагировали другие группы? Группа 2 – это уже ретроспективный анализ. Они принимали так называемую курсовую терапию. Месяц лечусь, два месяца отдыхаю, потом опять месяц лечусь, потом опять не успел лекарство принять. Да? И вот получается такая как бы курсовая переходная группа. Третья группа, а в основном это были больные с сахарным диабетом. Обращаю ваше внимание, у больного с сахарным диабетом Чаще всего сердце не болит. По нашим данным, 82% из них имеют немое течение ишемической болезни сердца. И первым манифестом является острый инфаркт миокарда, когда уже э, диагноз и ишемической болезни сердца, и артериальной гипертензии, и сахарного диабета уже производится в реанимационной палате. Вот они полностью, эти пациенты отказались от терапии, ничего хорошего не произошло. Ухудшились у них показатели у, у диперов, они этот процесс процент уменьшился и увеличилась, в общем-то, процент выявления патологических типов суточного мониторинга по результатам суточного мониторинга вместе с тем, Самая главная наша цель лечения больного с артериальной гипертензией, а в 100% это были пациенты с артериальной гипертензией, это улучшение качества, улучшение количества или продолжительности жизни. Мы должны просто помнить, сейчас настолько упростились эти все нормативы, снижение артериального до целевого 140 и 90. А для больных с сахарным диабетом 140-85, ну 85 и 90 это совсем рядышком. В рекомендациях по сахарному диабету, не в гипертензии, а в сахарном диабете, есть еще э, такая э, сноска: что у больных с патологией почек желательно все-таки меньше, чем 130. Но на самом деле, даже если 140 и 90 вы достигнете, на самом деле это будет неплохо. Хуже, когда э, эти цифры превышаются в этой ситуации, насколько адекватно наши, наши пациенты принимают антигипертензивные препараты? Вот вернемся опять к популяционному исследованию в Днепропетровске. Принимают, казалось бы, 74%. Ну, вроде бы, наверное, они все-таки, придя на прием к э, врачу э, не, им было неудобно отвечать, что все-таки они иногда пропускают. Будем считать, что 74 принимают. Прием из тех, из тех, кто принимает регулярный прием 47 курсами, вот это вот курсовое, тут лечусь, тут не лечусь, да? Это уже 10% и 43% эпизодический прием. То есть из тех, кто принимает, 43% принимали только при повышении артериального давления. Смогут они предотвратить сердечно-сосудистые события? Вряд ли. Достижение целевого уровня – это данные Днепропетровска, не те, которые существуют у нас в Минздраве. И так, к сожалению, достигают целевого уровня только 19%. Поскольку все эти больные были промониторированы, у всех было измерено давление, и вот, детская ты принимаешь, а давление у тебя, к сожалению, дестабилизировано. То есть даже те, кто принимали постоянно, только 19% имели э, э, те целевые уровни артериального давления. Вместе с тем, давайте вспомним <клес> Салему Юсуфа, он прекрасные иногда такие афоризмы говорит, которые остаются надолго в памяти. Недостаточное использование препаратов с доказанным влиянием на прогноз с целью вторичной профилактики является глобальной трагедией. На самом деле, есть и есть уже хорошие препараты. Наша цель доказать, что больной должен все-таки их ежедневно принимать, должен все-таки контролировать свое давление. И поэтому говорим в общем-то, казалось бы, о старом классе — антагонисты кальция. Они больше, чем другие антигипертензивные препараты, снижают систолическое давление. Откуда это? Это вот видите, это публикация 2001 года года, когда взяли средние максимальные дозы, усреднили достаточно большое количество больных, получили для антагонистов э, э, медленных кальциевых э, э, блокаторов мель, медленных кальциевых каналов снижение на 15 мм, значительно больше, чем для диуретиков, ингибиторов и бета-блокаторов. На самом деле, если мы говорим об антагонистах кальция, когда еще будем говорить о дигидропиридиновых э, антагонистах кальциях, об амлодипине, мы знаем, что это мощный периферический воздействие зоделитатор. Ну вот, если говорить, мы уже говорили о э, комплексе интимомедиа. Вот давайте вспомним достаточно старое исследование PREVENT. Прием э, амладипина против плацебо достоверно, э, в общем-то, ассоциируется с уменьшением этого комплекса медиа того, э, который мы видели на э, данном УЗИ. Причем чем больше времени достаточно такого регулярного приема, тем больше расхождение этих кривых. С чем их можно комбинировать? Безусловно, мы знаем по постулатам антигипертензивной терапии, давление выше чем 160, нужно использовать э, комбинированную терапию. Антагонисты, пожалуйста, с блокаторами рецепторов ангиотензина, с тиазидными, с ингибиторами АПФ, практически их можно комбинировать с чем угодно, но вот эти наиболее предпочтительные. Э, они достаточно метаболически нейтральны, вот опять же мы не множим эту армию больных с кардиометаболическим риском и фактически э, обосноваем, Основание целесообразности их э, сочетания с ингибиторами АПФ либо с блокаторами другими блокаторами рас системы это то что периферическая вазоконстрикция преодолевается антагонистами кальция безусловно приводит к э, э, симпатоадреналовой стимуляции стимуляции рас системы и вот здесь э, благоприятный как бы фон для назначения ингибитора АПФ или э, других блокаторов этой системы но все вы знаете как только больной начинает регулярно Принимать препараты, у него единственное осложнение, если не учитывать тахикардию, в 15% может возникнуть тибиальные отеки. И больной говорит: вы мне, конечно, доктор, лечите хорошим лекарством, но смотрите, ноги отекают, наверное, мне хуже. Вы должны помнить, что патофизиология отеков при назначении младипина не связана с обострением или с ухудшением проявления сердечной недостаточности, а обусловлена тем, что расширяя артериальное русло, мы не влияем на венозное. Вместе с тем, сочетание с ингибиторами АПФ, видите, происходит дилатация и артериального, и венозного русла. То же самое, если проанализировать, в общем-то, гломерулярный кровоток, воздействуя только на афферентную артериалу, мы не воздействуем на эферентную, используя антагонисты кальция, вместе с тем, используя благоприятное влияние на эферентные артериалы ингибитора АПФ, мы улучшаем также и этот процесс. Сама комбинация ингибиторов АПФ с диуретиком, вот это данный оккумплеш, вы знаете, она выиграла по сравнению с блокатором раз системы и гидрохлортиазидом. Будем еще говорить о дислепидемии, и в данной ситуации, безусловно, хочется сказать еще раз, даже по официальным данным только треть наших пациентов достигают целевых уровней давления само использование этого препарата. Вот мы, в принципе, благоприятно используем принесу и, допустим, амлесу, это сочетание Амлодипина с периндоприлом производства хорошего генерического производителя кырка, то мы достигаем эту эффективность и безопасность с использованием заведомо хороших композитов, снижая сердечно-сосудистый риск на 24%, и видите, сколь значимо снижая все остальные риски. Есть различные варианты Варианты комбинации ⁇ это уже искусство врача. Выбрать эту нужную комбинацию и здесь, как и в другой нашей жизни, правильно сделать выбор. И я желаю вам всем сделать правильный выбор в вашей фармакотерапии и вообще в нашей единой общей жизни. Спасибо здесь большое за внимание.